Что мне делать? Я не понимаю, отчего одна всегда за всех страдаю. У меня ж примите стол за год, и, конечно, только же платок. Мартон, Мартон, нет, не назовешься. Мартон, Мартон, хватит спать. Сына тоже, ведь ты не споешься. Бросил мать, опять пошел гулять. Глупый муж, противный не живота, а вот он весь как есть, во всей своей красе. Прошиму тебя однажды не на рота, я не мышь, я белка в колесе. Мартон, Мартон, нет, не дозовешься. Мартон, Мартон, хватит спать. Сына тоже, видно, не споешься. Бросил мать, опять пошел гулять. Где ты был? Где ты был, Марк, тебя спросил? Где был я? Просто гулял.
О, великий ход, он, великий ход, мах, он колдун. Да, это ужасный ход, самый ужасный ход на всем белом свете. Он колдун, он на все способен. Да, да, мы знаем, сколько раз об этом говорили. Да, да. Мы с папой хотим, чтобы ты, как, как следует, это запомнил. Ну, все верно, только я одного не могу понять. Если великий ход, мах, действительно, на все способен, тогда почему он не спустится к нам сюда? Достаточно того, что мы каждый день слышим его голос. А сейчас слышим? Слышим? Слышим, Марк. Боже, какой ужасный голос. Ужасный. Марк. Ты знаешь, Марк, дорогой мой, когда я слышу этот голос, у меня горло пересыхает, и самый лакомый кусочек в горле застревает. Вот он, вот у меня, да, много, сын. Ну, хватит. Хватит, Марк. Хватит ужаса! Мальчики, все, хватит ужаса! Белые мыши и кот на крыше. Белые мыши, ужас какой! Как же нам быть? Будем жить тише. В доме родном потеряли покой. Белые мыши и кот на крыше. Кот на крыше и белые мыши. Ах, эти мыши, все выше крыши. Белые мыши с кошачьим хвостом. На хлеб масло, на масло сыр. Нет, нет, нет.
Коль доме сыр, нам жить не худо. Коль доме сыр, да будет пир. А дырки в сыре просто чудо. Когда снизу, роняет сыр. И на судьбу пришло обмануться, устроим мудро этот мир. Ведь мыши радостно смеются, когда снизу роняет сыр. Любимая, хрупкий,
Почка, хватит!
Зачем причины? Зачем опять скандали? К чему ведешь? Да я вам глупый спор. Смотрите, дом сейчас совсем развалит. Где будем жить? Артем Сырбор. Ты смотри, меня не трогай. Не буди во мне врата. Молчи, жена. Молчи, любовь. Учитель вор. Моя нога. Я не намерен больше выслушивать всякие глупости. Отныне правая половина этой сыроварки будет нашей. А если кому не нравится наше соседство, можете перебираться в другое. Yeah.
никогда. Смотри на нее.
нее внимательно посмотри. Красной тушью! Мам, если ты так будешь о ней говорить, то я... Я не знаю, что я сделаю. Мам, неужели ты не понимаешь? Я все понимаю, сын мой. Все понимаю. Поэтому с меня довольно... Довольно! Марш, давай! Вы очень кстати, соседушка. Соседушка, я опять здесь? Может быть, вы объясните вашей маленькой дочери, что это неприлично ходить по ночам в гости к юношам? Чего?